Здравствуйте, друзья мои! Тере-тере вам всем из Эстонии, из Таллина. Меня зовут Яна, и сегодня пришло время поговорить снова о счетах. Новый месяц, новые цены, новый год, 25-й, и посмотрим, какие же у нас с вами расценки счета за январь 2025 года. Конечно, поговорим о ценах на электроэнергию, но отключение от БРЭЛ было совершенно недавно, но и, скорее всего, эти счета отразятся уже в следующем месяце, в следующих счетах поговорим подробнее, но как раз сейчас хорошо проговорить счета за предыдущий месяц, чтобы знать в сравнении, что будет дальше. Хотя сейчас уже на бирже цены на электроэнергию взлетели до небес, но мы пока сидим на фиксированных пакетах, на нас это не так отразилось, но об этом в части видео о электроэнергии. Ну и еще в одной части поговорим, конечно, как всегда, о новостях Эстонии, что и как к этому часу, но новости, честно говоря, не очень-то радуют. И, конечно, я ко всем этим счетам упомяну и о зарплатах в Эстонии, о пенсиях в Эстонии. Но обычно у нас с вами это в каждом ролике, который связан со счетами, потому что спрашивают, что до счета у вас такие, а с чем это соразмерить, какая у вас средняя зарплата, ваша средняя пенсия или минималка в Эстонии тоже. Да, об этом, конечно, тоже поговорим, иначе нет смысла в этих счетах, если это не сопоставить с доходами. Так. Ну, а сейчас начнем, конечно, со счетов за квартплату. Я всегда показываю на примере нескольких квартир. Квартир в Таллине, двухкомнатной и трехкомнатной. И еще здесь всегда спрашивают об аренде квартир или об ипотеке, да, о чем я всегда говорю, о зарплатах или об этих квартплатах. А вот аренда еще квартиры, ведь есть и люди, которые с ипотекой связаны, да, это же тоже огромная статья расходов, ежемесячных расходов и на много десятков лет. Итак, квартплата на примере двух- и трехкомнатной таллинской квартиры. Начнем с вами с квартплаты в двушке за январь 2025 года в Таллине. Общая кубатура 49,6, ну давайте считать, 50 квадратных метров. Общий счет 143 евро. Что туда входит? 143 евро 38 центов. Холдус или уход, да, за домом 17 евро. 17 евро. Ремонтный фонд 19,80. Лифт на человека 68 центов. Отопление из всего этого счета 74 евро 57 центов. Тут уж без округлений и без примерно, потому что это важно. 74 евро 57 центов отопление. Вода евро. Обогрев 5 евро 47 центов. Общая энергия 3 евро 42 цента. Помойка на человека евро 87. Вода и канализация на 9 евро 24 цента. И обогрев воды 9 евро 32 цента. Трехкомнатная, 70 квадратных метров. Значит, здесь из двух частей состоит. Услуги и коммунальные платежи. Услуги — это уход за домом 25 евро. Общая сумма 52 евро за услуги и общая за коммунальную 174. Услуги, уход 25 евро, ремонтный фонд 25 евро. Аренда 80 центов и страховка евро 60. Коммунальная, наверное, самая интересная часть. Помойка здесь на квадратные метры, в двушке было на человека. И стоит это 4 евро 20 центов. Вода и канализация 33 евро 85 центов. Обогрев воды 38 185.
Отопление. Отопление, я говорю в каждом ролике, но очень много новеньких, поэтому повторяться буду каждый раз. Отопление, видите, у нас два показателя. Один зависит от квадратных метров квартиры, а второй на основе счетчиков. Что такое счетчики, показывала много раз, покажу еще. Сегодня покажу в этой комнате. Вот батареи, замененное реновированное отопление в доме, замененный радиатор вот на кей, да, это под столом. И вот такие счетчики висят в каждой комнате, и стояк остался один отпилен, как бы. Ну, вот, то есть это реновация была. И вот на основании этих датчиков плюс еще отопление, то есть из двух показателей состоит. То есть снимать какие-то показатели отсюда не надо, они автоматически посылаются на пульт туда вот, общий этот QT. Раньше были стояки вот здесь и здесь, а остались вот только с одной стороны. И они такие тоненькие. Ну все. Такая система у нас. Поэтому основное отопление 42 евро 20 центов. Это вот как бы, да, без датчиков. Плюс датчики еще на 50 евро. Там можно крутить вентиль, и можно сделать больше-меньше. Вот он у нас где-то в комнатах на тройке стоит, на кухне иногда вообще не надо. И тем не менее, на основе этих андурит, этих счетчиков, еще даже больше, чем вот эта основа. Если мы куда-то уезжаем и скручиваем в ноль вот эти датчики, все равно какая-то сумма примерно вот такая и получается. То есть за отопление мы платим 93 евро 95 центов. 94 евро. 70 квадратов, трехкомнатная, 94 евро отопление за январь. Была теплая зима, все время была плюсовая температура, никаких минусов. Так, и это Таллин, да? И общая энергия здесь 4 евро. Здесь даже было, вот муж писал, что евро 36 за квадратный метр отопления. Напишите, пожалуйста, сколько у вас за квадратный метр отопления. Когда пишете, пожалуйста, пишите еще страну, а не только, что у меня дом такой, а это оказалось вообще Болгария или еще кто-то. Пожалуйста, пишите страну. Итак, общий счет 227 евро за январь месяц. Это трехкомнатная квартира. Вот такие цифры, несмотря на то, что январь был очень теплый. Но февраль, слава богу, тоже не подводит. Если подводят нас счета, то, во всяком случае, природа хотя бы на нашей стороне. И не холодно. Если было бы холодно, хотя не знаю, куда еще тут больше. В прошлый раз, когда я снимала видео об этих счетах, Нарва меня потрясла и поразила. В Нарве были колоссальные счета за квартиры. И я знаю, я говорила в прошлом ролике как бы новости, да, что норвитяне выходили даже на митинг, на вот эту забастовку, как сказать, да, против вот это поднятия этих цен. Скажите, вот сейчас вы получили новые счета Нарва, вы меня смотрите, я знаю, напишите, пожалуйста, изменилось ли что-то в лучшую сторону в ваших счетах, и какие счета у вас в этом месяце, повлияло это как-то на то, что вы выходили или нет, ну, в смысле, бастовали. Теперь поговорим об энергии, об электроэнергии. Сколько стоит электроэнергия в Эстонии вот за предыдущий месяц, за январь 2025. А в двушке 28 евро 58 центов стоило весь счет. Состоит этот счет из нескольких частей, опять доставка электроэнергии, само за киловатт-час, плюс сетевые услуги, абонентская в месяц, в общем, что хотите, наборчик, букет большой, результат этого 28 евро 58 центов, это в двушке. И общая услуга, и за киловатт-час, и что здесь только не в общем, да, всего много понаписано. Но пока за киловатт-час вроде бы не очень высокие цены. 2 евро абонентская плата, как-то она стала меньше, но зато что-то другое повысилось. В общем, да, как-то здесь что происходит. Дело не в этом, дело в том, что будет дальше. Вот что будет дальше, это совершенно непонятно. Следующий счет, когда мы уже отделились от российской энергосистемы, вот что будет тогда, это мы, конечно, ждем. Пока за киловатт-час здесь 10 центов. За киловатт-час 10 центов. Общее 28,58 в трешке.
Киловатт здесь было нажжено 114. В трешке киловатт побольше. Общий счет 77 евро. Сама энергия 42 евро почти. Сетевые услуги 17. И Тастуф, ну это как-то восстановительная энергия или как 3,58. То есть здесь побольше, но здесь и киловатт больше. Здесь у нас и 7 евро почти абонентская плата. И доставка, ну, в общем, вот это складывается из какой суммы, понимаете, да, дневной, ночной, потом этот Кутасу, абонентская, восстановительная энергия и акциз. И здесь 11 центов за киловатт-час. То есть пока ничего, но это было до того. А что будет после, посмотрим в следующем месяце. Киловатт здесь 362,9, 363 киловатта мы нажгли. То есть 77 евро за энергию плюс квартплате, плюс интернет, плюс мобильный. Ну, так вот, да. Получается довольно круглая сумма. Ну, энергии довольно много. У нас еще все время работает пол с подогревом в ванной и в туалете. Мы его не выключаем в зимние периоды. Ну, как-то, знаете, поуютнее. Хотя вроде бы и зимы нет, но заходить голыми ногами как-то хочется и комфортно, да. А теперь думаешь уже только о ценах, а не о комфорте. Ну, посмотрим, какие счета придут в следующий месяц. Может, придется все повыключать и не пользоваться благами. Такое же получается, знаете, не жить в удовольствие, когда, а выживать. Так, чтобы смотреть, везде все что-то выключать, подкручивать. Ну, такая жизнь настала, да. Ничего хорошего. Кстати, насчет того, что-то есть хорошее или нехорошее, поговорим с вами в блоке новостей. Сейчас кратенько пробегусь по зарплатам и по пенсиям в Эстонии, потому что, ну, это как бы всегда спрашивают, иначе нету смысла от этих счетов. Средняя зарплата, ну, где-то 1600, где-то 1700 евро. Но давайте думать еще о том, помнить о том, что, да, вот у вас хороший был вопрос после моего прошлого ролика, о том, что квартиры, все ли имеют собственные квартиры. Если это еще ипотеки или снятое жилье, то это еще больше расходов вот с этих самых зарплат. Даже если у вас зарплата вот это 1600 или 2000, да, то давайте посчитаем, сколько уходит на аренду, допустим. Ну, к примеру, возьмем, ну, самое простое, однокомнатное, да, 350-450 евро, вот в этом диапазоне можно снять однокомнатную квартиру, плюс к этой аренде, это просто аренда, да, плюс квартплата. Вот к ней, если у нас такие счета с вами за двушку и трешку, чуть меньше будут за однушку, то есть, понимаете. Если это двух- и трехкомнатная, соответственно, дороже аренда, ну, понимаете меня сами. Потом еще, если это лизинг, если это ипотека на много лет, у очень многих людей взяты ипотеки. И вот там тоже зависимость от того, какая у вас квартира. Если там однокомнатная, это поменьше, трехкомнатная побольше, плюс квартплату, плюс все. Если это однокомнатная, то выплачивать банку, так бы вы снимали за где-то 450, а так банку вы будете отдавать, там получается чуть больше, 500 с лишним, плюс квартплата. То есть, если это ипотека, да. Так что иногда даже получается, что, может быть, снять дешевле. И в наше неспокойное время, вот я разговаривала со многими людьми, в наше неспокойное время люди не хотят ни ипотек брать, ни квартир менять, ничего, потому что вообще все непонятно, все как-то шатко, огромные проценты, и все непонятно, и, сами понимаете, у людей нету стабильности, у людей нету никакой уверенности в завтрашнем дне, и вот так. То есть для тех, кто выплачивает ипотеку или квартиру снимает, этих зарплат, казалось бы, там, у вас хорошо, 1600, 2000, да, но квартиры съедают очень много. Вот. И плюс еще в этом году новшество же автомобильный налог, это тоже очень сильно ударило по людям, и очень много разговоров на эту тему.
к сожалению, нехороших, как всегда, да, потому что в зависимости от машины, там таблицу можно рассчитать, и сколько, как и платить. Кто-то платит налог за машину в год 50 евро, а кто-то и 450, это зависит от машины, от показателей и так далее. Вот. И в этом году еще нехорошее, но это уже, наверное, к блоку новостей, скорее мы с вами переходим. В этом году подача деклараций тоже принесла очень много нехороших сюрпризов, но об этом давайте уже поговорим в новостном блоке. Сейчас я вам еще скажу цифру пенсий. Средняя пенсия в Эстонии 813 евро, а минимальная пенсия 391 евро вот с января 2025 года. И индексация в этом году пенсии всего 5% против 8% в прошлом году. Да, есть пенсии, конечно, и побольше, но тогда людям, соответственно, чуть-чуть полегче, да. Но в общем и среднем как бы вот так. Самый частый вопрос после таких видео: где вы видели, чтобы у нас получали 1900, 1600 евро? Такого нет. Вот в моем окружении никто не получает. Продавцы в магазинах и так далее получают все минималку. А если это еще регионы Давирума у нас, да, вот где около Нарвы, там вообще с работой сложно. И то, что я вот здесь говорю, это какие-то цифры там. Ну, вот вы говорите про свое окружение, я говорю про свое окружение. У меня в основном айтишники все в окружении, а IT-сфера более оплачиваемая в Эстонии, нежели все остальные. Да, если это, конечно, продавцы и еще кто-то, то еще знания языка нету и так далее, то, конечно, там может быть и минималки, и все. Но все-таки учителя, я считаю, что не очень мало получают. Врачи, учителя, то есть люди с образованием и со знанием языков получают все-таки неплохую зарплату. И часто комментарии ваши: откуда вы это взяли, вот я всю жизнь, я не всю жизнь, да, что я тут придумываю, сижу, все эти цифры. Нет, это не так. Все-таки люди, которые учились, и у которых есть образование и знания разных языков, могут найти себе хорошую, достойную работу. И вот с этим, пожалуй, не поспоришь. Да. Строители неплохо получают. Ну, есть все-таки сектора такие, да, где неплохие зарплаты, но нужно, конечно, знание языков. А если это какие-то IT и прочее, ну, образование. Образование всегда, правда, более высоко оплачивается, и знание языков. Ну, а теперь давайте немножечко пробежимся по новостям Эстонии. Подача декларации уже началась, и очень многие люди, подавая декларацию, столкнулись с тем, что не то, что им государство что-то вернет за переплаченный налог, да, а что они еще сами остались должны. Очень многие люди столкнулись в этом году именно с этим. Исчезла графа в подаче, что можно передать свои средства супругу. Вот это исчезло. Очень многие жалуются, что не оплачиваются, не возвращаются за кружки, еще за что-то. В общем, большая часть людей не то, что получила что-то возврат, а еще должна осталась. А в лучшем случае это еще и 0. Это очень, конечно, сильно удивило многих. Но, к сожалению, там очень много изменений в законе, что-то не оплачивается, не возвращается за жилищные проценты, за кружки, за что. Ну, короче, все стало только лучше, как говорится в кавычках, и очень многие столкнулись или 0 на возврате, или ты остался должен. И, кстати, прямо там же есть графа при подаче декларации, где ты можешь свой налог за автомобили, там уже стоит эта сумма, если тебе что-то возвращается, в пользу этого налога оставить средства. Вернут переплаченный налог, чтобы ты заплатил и оставил деньги на следующий налог. Вот так вот у нас теперь. Первая часть, я говорю сейчас про автомобильный налог. Первую часть надо заплатить в июне месяце, и вторую часть до конца года за автомобильный налог. Извините, у нас техническая пауза, кот просится на выход. На днях испытали эстонский стыд. Есть испанский, а мы эстонский.
Монахини с Пюхтисского монастыря приехали в наш парламент, Риги какой-то называется в Эстонии, с обращением. Будет обсуждаться закон в парламенте, закон о церквях. И монахини приехали с Пюхтиц, это довольно далеко, это и до Вирума, довольно долгий путь проделали, и в Таллине было очень снежно и довольно холодно. Из руководства парламента никто не вышел к монахиням, чтобы принять от них это обращение. Мало того, их продержали в ожидании около часа. Большинство из этого времени они были на улице под снегопадом. Ну и потом все-таки обращение принято было у них. И фракция центристов пригласила к себе монахинь, и тогда обсуждали все свои вот эти насущные проблемы. Было стыдно читать такие репортажи. Еще одна новость. Крупнейший потребитель электроэнергии в Эстонии приостановил свою работу. Компания Estonian Cell остановила свою работу в связи с нерентабельностью после того, как Эстония отключилась от энергосистемы России. И вообще, что произошло с энергией после того, как произошло отключение от БРЭЛ? Сразу взлетели цены на бирже, и до сих пор они там бьют рекорды. Но дело в том, что я рассказывала вам сейчас счета фиксированных пакетов, и у нас этих страшных каких-то цифр и сумм вы не увидели, не услышали. Но есть еще другие пакеты. Люди, которые заключали договора с биржей, и с энергобиржей, и вот там счета и вот эти вот показатели как скакали, так и скачут каждый день. И в какие-то дни за мегаватт-час на бирже цены подскакивают до 400 евро за мегаватт-час. Но не только причина в том, что мы отсоединены от российской энергосистемы, здесь еще дело в природных условиях. В дни, когда ветер слабее, мегаватт-час вот достигал этих 400 евро за мегаватт-час. Кстати, как прошла эта десинхронизация? Ведь очень многие люди запасались едой, водой, очень многие скупили электрогенераторы, гречку и прочие вещи. Но все в Эстонии прошло совершенно незаметно, ничего не мигнуло, не моргнуло, и как перешли мы и отсоединились, жители этого не заметили. Это для тех, кто спрашивает, как это все произошло. Совершенно незаметно. Но кроме одного, что вот на бирже цены очень сильно скачут. Что будет с обычными людьми, с обычными пакетами за электроэнергию, узнаем с вами в счетах за следующий месяц. Авиакомпания Ryanair, это бюджетная дешевая авиакомпания, приостановила продажу билетов из Таллина на целых 6 направлений. Ничем это не объясняло. Это стало новостью и для работников аэропорта, и как бы ничего не объясняли, не говорили о повышении каких-то сборов аэропорта. Но, в общем, очень многие люди успели купить билеты, и теперь, говорят, что расстраиваться не надо, что летают другие самолеты, других авиакомпаний, но они, безусловно, дороже. На днях будет праздник в Эстонии, День независимости. Пройдет парад на площади Свободы, ежегодный традиционный парад. И обязательно будет интересное событие, такое светское событие, которое освещается в газетах и в журналах. Президентский прием. Kätlemine, это президентский прием, интересные наряды, красивые костюмы. За этим следит вся страна и смотрит, кто в чем пришел. Но это уже у нас так из рубрики «Сплетни». И всегда интересно, сколько же денег тратится на празднование вот таких годовщин, праздников. Это будет 107-я годовщина независимости Эстонии. В 24 году, например, в прошлом, на празднование потрачено было 270 тысяч евро.
Еще раз хочу вас поблагодарить за напоминание о том, чтобы потратить свои деньги с карточки, вот этих бонусных карточек из магазинов. Кто-то меня поправляет, что бонусы действительны до конца марта, кто-то пишет мне про конец февраля. В общем и целом, давайте не забудем, что накопленные бонусы за 2024 год все-таки нужно использовать, чтобы они просто не сгорели на ваших карточках. Максима, Римми, Призма Конту, Сильвер и так далее. Уже в одном из роликов я говорила, но повторюсь, что в Эстонию пришли новинки, но пока только в сети Silver и Delicia. Что-то новенькое, скандинавские бюджетные товары, First Price. Кто не видел моего ролика на эту тему, посмотрите, там обзор этих товаров, наименований еще не так много, но в большинстве своем это не скоропортящиеся продукты, крупы, консервы, орехи, макароны, паста, мюсли и так далее. То есть соусы всякие, я показывала, посмотрите. Зрители мне пишут о том, что это бюджетная линейка уже давно в Норвегии, там она действительно бюджетная, но с нашими ценами как-то она мне не показалась очень бюджетной. Там есть и шоколад, и чай, но для нас цены мне все-таки кажется высоковаты. Хотя что-то новенькое на наших полках таллинских магазинов. Единственная радость у нас Томми Кэш с потрясающей песней «Заводной» стал победителем Эсти Лауль и едет представлять нашу страну на Евровидении 2025. Томми Кэш со своей «Эспрессо Макиато». Песня, по-моему, потрясающая, и он огромный молодец, и пожелаем ему успехов и победы. А если Томми Кэш победит, то Эстонии придется откуда-то взять немалую сумму на проведение Евровидения в Эстонии в 2026, потому что у Томми есть все шансы стать победителем. Пожалуй, из хорошего это все. Больше мне сказать нечего. И будем ждать теперь, что будет дальше. В свете очень быстро меняющихся новостей, буквально в течение дня, что будет со всеми нами дальше, совершенно непонятно. США договаривается с Россией, Европу никуда даже не приглашают. Совершенно неутешительные вести, слухи и прогнозы. Но будем надеяться все равно на лучшее, правда? Сейчас я с вами буду прощаться. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Прошу вас, напишите, пожалуйста, какие счета за январь месяц пришли вам. Напишите, пожалуйста, обязательно страну, когда вы пишете свои подробные, очень интересные раскладки ваших цифр, зарплаты и коммуналку всю. Пожалуйста, пишите страну, не забывайте. Давайте посмотрим, как что изменилось в 25-м. Обычно вы очень активно пишете, мы можем что-то сравнить и посмотреть, в какой стране что. Ну и, конечно, если это не секретно, пишите, пожалуйста, ваши зарплаты, хотя бы по стране, средние, минимальные, чтобы мы тоже понимали, о чем идет речь. Даже по регионам в нашей стране эти цифры отличаются. Будем ждать с вами позитивных и хороших новостей. Каллистен Армастон. Не забудьте подписаться на канал и порекомендовать это видео своим знакомым, друзьям. Как можно больше людей узнает о цифрах, может поделиться, пообщаться, потому что канал это как площадка для обмена нашей с вами информацией, нашего с вами мнения. Где еще нам с вами пообщаться и поговорить? Канал это хорошее место, где можно все обсудить. До следующего видео. И атака.